Прекращайте делать проблемы молодым людям, чтобы они могли найти себе пару. Уже закончилась одна деревня, вот такое закрытое помещение, как будто одном живет. Люди общаются уже. Хочешь ты, не хочешь, у девушки твоей телефон. Она уже годами общается с каким-то парнем, и хочет за него замуж, а ты строишь планы за своего родственника и выдашь замуж. Выдашь, да, шикарную свадьбу сделаешь, миллионы потратишь, через полгода она вернется уже беременная. Или через год ребенком. Скажет, я не полюбила, он меня бьет, там у нас не получается. Потому что у него сердце, голова там, ты ее видела туда. И потом постоянные разводы. И не говоря о том, что вас, часто я говорю на свадьбах, все харам, показуха, все показуха. Долги влезут, кредиты берут, чтобы показуху сделать. И показуха – это маленький ширк. И долги под риба, которые вы берете, это тоже большой грех. Все в грехе начинается. Начинается свадьба, музыка, девушки полуодетые, полураздетые, смешение полов. Нету, мужчины сидят в зале, бабы, их разговор, их голос слышен на весь зал. Эй, женщины, когда мужчины рядом стоят, как вы голос повышаете? Как мужчины это терпят? Как может вообще женщина вести себя в общем помещении, где есть мужчины, как будто их нету там? Мужчины перестали, что ли, быть? Ни одна женщина не должна голос повышать там, где мужчины находятся. Никакой ни адаба, ни ислама, ни порядочности, ни совести, ни стыда не осталось. Кто из вас меня слушает, порицайте это, объясняйте, воспитывайте своих детей и девочек воспитывайте быть женственными, стыдливыми, слушаться своего мужа. Показывайте вы сами в своем доме, как муж хозяин дома, чтобы мама как слушается, пример показывайте. Потому что если у вас в доме матриархат, и вы тоже подкаблучники, ваши дочери такие же становятся, пытаются своего мужа таким же сделать. Часто это бывает, это повторяется. И потом, если муж нормальный оказался, он ее бьет, он ее заставляет, ломает, и ломать плохо, и оставить плохо. В конечном итоге расходятся. Исправляйте это. Кто как может на своих сестер, на своих дочерей, следите, с кем они общаются, где они тусуются, с кем они вообще переписываются. Это 90% этим занимаются. Хочешь ты не хочешь. Просто они при тебе, они очень миленькие, пушистенькие, за спиной разговаривают. Что это означает? Им нужно общение, им нужно выйти замуж. Найдите, выйдите замуж. Если она нашла себе сама, если он мусульманин, соблюдающий, пусть, скажи, через дверь заходит, сватается, чтобы я ее увидел. Увидел, нормальный человек, да, иншалла, назначай срок, выдавай замуж. Не тяни. Это сроки, которые вы там по 10 лет затягиваете, там, с 18 лет до 28 лет, парни до 30-35 лет. Это большая часть это в грехе идет. Они занимаются анонизмом, они смотрят порнографию, они общаются харамным общением. И это всем известно, и все ведут себя, как будто лицемер ничего не понимают. Почему? Потому что если ты им не даешь выпить сок, и все халяльные пути закрыл, он будет вино пить, он будет спиртное пить. Не хочешь, чтобы он дай им халяльный? Вот Аллах сделал, открыл халяльный путь. И закрыл, и запретил все харамные пути. Вы, когда халяльный путь закрываете, это все выходит через харам. И те, кто способствует этому, осуждает многоженство, осуждает ранние браки, это как раз те люди, которые толкают людей на прелюбодеяние. Поэтому в России гуляют налево, направо, пока все вирусы, которые можно прихватить во всем районе, перехватят, нагулялись, потом думают, а вот сейчас бы родить ребенка, и для себя я рожу, короче. Или сейчас надо за кого-то удачно выйти замуж. У нас эти болезни к нам уже пришли на Кавказ давно. Просыпайтесь. Или вы говорите, мы на предках, на религии предков, наши предки как раз таки, девочек 16 лет выдавали замуж, мужчины 18 лет бывали женаты, максимум 20 лет, после армии женились сразу. Вот в этих вопросах вы предков игнорируете полностью, а в других вещах там какие-то там цепляетесь. Наши предки ходили в папахах с бородой, не ходили как бабы бритые. Наши женщины все ходили закрытыми платками. И оголять свои ляжки и ноги, это было постыдно и позорно. Опомнитесь и очнитесь. И наши предки не пришли к нам религией. К нам религия пришел пророк, саллаллаху алейхи Мухаммад, курайшит, араб, Мекке. И религия пришла оттуда. И это люди, которые откуда пришла религия, они не ваххабисты, они мусульмане. И там на самом деле самая чистая религия. И Коран не спосан на арабском языке. То, что в Коране и Сунне, это есть истина. Это не то, что твой дедушка делал истина.
Дедушка из того, что его дела совпадают на Коране и Сунне, это истина. То, что не совпадает, это не истина. У кого-то дедушка был коммунистом, что это истина, что ли? У кого-то дедушка, может, вообще не был соблюдающий, выпивал вино, постоянно пьяный был. Что, сейчас надо всем пить, что ли? Так нельзя делать. Надо их поступки сравнивать на Коране и Сунну. Если она совпадает, то мы на голову вот так уважение проявляем. Не совпадает, оставляем. Потому что нам истина дороже, чем предки. Истина дороже, чем все золото мира. Потому что те, кто были на истине, судный день спасутся. Те, кто были за предками, если они предки были грешниками, ты пойдешь с ним прямо в ад. Насалу аль-афия. Это мой сегодня посыл. Валлахи, накипело мне. Очень часто пишут братья, сестры, жалуются на их положение, и пора исправляться. Исправляйте вокруг себя положение, исправляйте своими детьми хотя бы. Ладно, уже родителей не исправишь. Ладно, общество, обычный человек не может исправить, это хотя бы проповедники должны делать. Хотя бы своих детей рано жените, выдавайте замуж вовремя, свою жену и тот, кто вокруг тебя, исправляй, брат. Свою сестру тоже облегчай, выдавай замуж. Не смотри другого района, другой нации. Иногда с твоего села и твоего района и родственник бывает тоже кайфарик, натуральный, нехороший человек. Просто у него машина, может быть у него дом или квартира. Вы просто пихаете свою дочку или там сестру, продаете ее. Просто в буквальном смысле он под ней поиздевается полгода-год и выкидывает, она возвращается к тебе. Если человек с твоего района, близкий родственник, но он праведный, нет проблем. Но если к ним пришел раньше другой праведный человек, хоть с другой нации, при чем тут нации? Нации, чтобы сказать, Абу Умар Сасатлинский, я из Сасатли, аварец, из Дагестана, кто-то из Чечни, кто-то из Ингушетии или из Казахстана, разницы нет. Все мусульмане это братья. Пророк Саллаллаху сказал, они равны, как зубцы расчески. Более достойный из этих людей, из всех этих наций, тот, кто более богобоязненный. Биляль, алейхиссалам, он был сподвижником, он был бывший раб, он был рабом Умайи, он вера махал и слушался его, и был слугой и рабом. Как только он принял ислам, и он получил свободу, Абу Бакр его купил и освободил, субханаллах, он залез на Каабу и кричал азан. И он был личным муазином посланника Аллаха, саллаллаху алейхи. Он был эфиопом, рабом, ну и что? Некоторые называют, эта нация хуже, там, потому что какие-то там, у них смеси какие-то неправильные. Да он сам черный раб, бывший. Но он господин наш. Он сподвижник, господин, потому что Аллах его возвысил. Пророк Саллаллаху говорил, даже я вас не видел, что Биляль, что ты в раю и за твоими следами шел он. Что ты делал? Он после каждого омовения 2 раката сунну читал. Биляль, когда азан кричал, после смерти пророка Саллаллаху, он больше не перестал кричать азан. И Хасан и Хусейн попросили его для них покричать азан. Когда он дошел, ашаду анна Мухаммад Расулуллах, он заплакал и заплакал вся Мадина. Вспомнил посланника Аллаха. Он бывший раб черный, ну и что? Он господин. Он, иншаллах, будет в раю. И он лучший из нашей уммы. И его цвет кожи, и его происхождение, что он бывший раб, ничего не меняет. Меняет он богобоязненность, его знания, его праведные дела. Если вы истинные мусульмане, вы так должны размышлять. Большинство из вас говорят, мы ахлю сунна, валлахи биллахи, у вас сидят джахалия. Вы националисты, как только появляется какой-то конфликт, сразу ингуш, сразу чеченец, сразу дагестанец, какой-то даргинец, кумык, вот это начинается. Бойтесь Аллаха. Валлахи, у вас сидит джахалия. Если вы такие, у вас сидит джахалия. Вы не поняли таухид. Те, кто таухид поняли, у них не может быть национализма. Никогда в жизни. Любой другой нации, но Аллаха боится, праведный человек, для него родной брат. Он любит его чем больше, чем родного брата. У многих из родных братьев не соблюдающих. Ну и что, он родной брат, той же нации, той же родители. Но он не соблюдает. Это ему не поможет. И когда сказал, Нух, алейхиссалам, когда сын его утонул, он не залез на его ковчег, не уверовал в него. И он сказал, это мой сын, это моя семья. Аллах сказал, он не из твоей семьи. Он, если твоя семья была, он пошел бы за тобой. Это не уверовал, он не... Какой он тебе брат? Он тебе, брат твой родной, ближе, чем родной брат, это тот, кто брат в исламе. Потому что вы на одном пути, вы исследуете истину. Оставьте эту джахилию. Наконец-то пора уже стать муахидом, в прямом смысле этого слова. То есть ислам нас объединяет. Коран, Сунна наш источник, откуда мы берем истину. И 4 имама,
их понимание акиды мы изучаем, и это есть настоящая ахлю-сунна валь джамаа. Все остальные аш'ариты, матуридиты, му'тазилиты, джахмиты, мурджииты это не ахлю-сунна валь джамаа. В прямом смысле ахлю-сунна валь джамаа, те, кто этим 4 имамам следует. Валлахи билляхи таллахи, все эти матуридиты и аш'ариты, вы не следуете акиде имама Шафи'и, вы не следуете акиде имама Ахмада. Вы говорите, они имамы великие, их мазхабы мы следуем. Валлахи, вы не следуете акиде именно их акиды. Вы даже не изучаете их книги. В ваших программах мадресе даже их ни одной книги не найдешь ты. Чтобы именно акиду. И вот эта книга имама Ахмада, которую я уже 3-й, 4-й раз преподаю ее, только в видео 2-й раз преподаю, а так 4-й раз, наверное. Ни разу не слушал, чтобы вы эту книгу имама Ахмада читали, акиду. Почему? Почему вы читаете книги, которые пришли позднее, и там, которые есть разногласия и фитны? Почему вы людей обманываете, говорите, что мы шафииты, имама Шафи мазхаб следуем, и ни одну книгу имама Шафи на мимбарах не читаете? Ни одну книгу имама Шафи, книги или имама Ахмада уроки не делаете в мечетях. Вы людей в заблуждение вводите, за собой в ад их тянете. Вы в Аллахе будете перед Аллахом отвечать за это. Учите людей настоящее правильное акида ахлю-сунна. На 4 имамов, которые и их учеников, самых ближайших, и те, кто были выше них, табиинов и сподвижников. Не надо их учить ашаризму, мурджиизму и му'тазилизму, которые последние ашариты, это начале ашариты еще более нормальным были. Последние ашариты это самые такие, которые смешали и мурджиизм, и му'тазилизм, и что только там нету. Просто коктейль какой-то сделали бы. Вы людей в заблуждение вводите. Вы будете перед Аллахом за это отвечать. Это мое обращение к имамам. Потом начинают делать всякие ролики Ибн Тайми, и его не зовут Ибн Тайми, научитесь хотя бы его имя правильно говорить. Еще лекции делать выходите, еще и на мимбар залезаете бессовестные. Вы даже имя не можете правильно произносить. Даже в имени вы на него лжете. Не то, что он говорит. Валлахи, большинство то, что вы это говорите, что Ибн Тайми говорит, это ложь и клевета на него. Ни один источник вы не приводите с его книг. Ни страницы, ни книгу, как называется. Просто болтаете, как бабы базарные. Пусть Аллах вас исправит. Потому что если вы исправитесь, хотя бы народы будут вас слушать, они тоже могут исправиться. Если у вас есть добро, пусть Аллах откроет вам сердце, и чтобы вы стали настоящим ахлю-сунна валь джамаа. Вальхамдулиллахи раббил алямин. На этом я закончу, иншаллах, наш урок. И следующее воскресенье, иншаллах, мы продолжим урок по книге имама Ахмада «Усулу сунна». Будьте с нами. Джазакумуллаху хайран. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.